Память versus возраст. Есть возраст тела, движений, кожи. И даже голос стареет все же. Есть память взгляда, касания, слуха. О встречах память и о разлуках, о расставании и о молчании подруг и судеб соприкасания. Есть память вместе пережитого сплетенных пальцев родного крова, того, где воздух в одно касание сплетает все воспоминания.